избили адвоката э, адвокатской компании, э, вызвали милицию и подкинули порошок. Есть документы. Я, Думаю, я, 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 вас, другом, Другой, в понедельник, понедельник, я, я что надо что что есть. другом понедельник ко мне пришли представители и сказали, что будут уголовные дела против вас. И вот такое противопадение. что обратилось и звонилось. Сегодня пришла налоговая милиция и проводит проверку на предприятии мы обнаружим тоже на сайте выше так пропало сообщает в МОЗе 11.00 и в 11.00 что это маловая милиция проверять нам по документу, который мне я якобы, что мы в 11.00 но вот э -э -э -э, и требует нас учили одного на единственного <свет> за документы как вот французская сторона с радостью, вы вот, знаете паника, паника, да потому что материалы в материалах, Значит, цена 278 тысяч в обосновании цены 650. 678. А у нас получилось 190. Чудес за этой жизни бывает. Есть официальные документы. Есть документы, по которым обращалась компания Пожилки в базе залоговой о том, что месяц не в документы. Официально. Есть официальные документы о том, что выписывали налоговые накладные. Официально. Есть Звонки, которые французская сторона, они наняли здесь адвокатов. Международные адвокатские компании, очень крутые, которые изъяли телефонные звонки и попросили в том числе слоты есть, о том, что в моде есть фамилии сотрудников МОДа, которые встречались. И оказывается, французская страна имеет очень серьезную позицию в плане защиты. Так вот, резюме. Э, э, сегодня есть спор по цене. И в этой цене французская сторона да, нельзя брать 12 миллионов гривен, опять а, они передали нам документы, но не может, конечно, вся компания идти, взять на 12 миллионов дороже и отдать, практически, на 12 миллионов дешевле, потому что, там, влоговая, наша имеет полноценную ответственность по транспортным ценам, которые приняли штановые депутаты, товар дешевле, чем он у нас на приходе. Итак, есть товар, который у нас на приходе, по цене плюс 12 миллионов. Я что, должен отдать минус 12 миллионов? А у куда взять смысл, вы можете куда-нибудь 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 куда-ни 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 куда нибудь и налог на нибудь А наценка куда в этом проекте куда в куда нибудь куда в 24 нибудь куда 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 нибудь Вот, вот, вот. У нас автомобиля была на уровне а если верить в то все вас занижено и вычислено потом где-то 440 тысяч. А получилось почти что 200 тысяч, 200 миллионов гривен, как минимум за год. Это получилось бы в ЕГИ, если бы мы Но нам, мы подавали документы, возглавляли бюджетную службу, без опечатки в плане того, что мы там были, нам не реализировали этот момент, по цене 405, а в ЕГИ готовы было доставлять по цене 445. Так вот и что сады с этого компенсируйте нам 12 миллионов убытков, тогда, когда мы дали скидку на 77 миллионов против 200 миллионов заработанных поставщиками, не 500 миллионов. Больше не готов. зовут. он идет или Все остальное скоро выполнено. Так вот, и цель. Было устное обязательство, что делать все В декабре месяце рассчитал. Как стало известно, в декабре получила, все поставщики получили деньги. Только деньги были положены на депозит, и, и вот тут французская страна этого не понимает. В банк Александра Янковича или еще какой-нибудь банк, мы не знаем, какое средство разберется. В то время, когда на Майдане уже были люди, а в это время э, его курс евро с практикой под дулом пистолета не рассчитывает, почему. У них проблема была, если бы не и в другую сторону. Таких машин вот, вовсе, в год, во-первых, за 50-60. Заключен контракт на его не остановить. Инвестор запустил, он проверил нам. Потом делается долг на на Спасибо, а он купил еще 160 машин. Остальные машины подписали, И, не рассчитываются, и они вынуждены, вынуждены подписывать долг на на продвижение срок. Так вот, по официальным платежам, где же инвестор на общая сумма просрочек в практике составляет 12 700 тысяч так далее. По договору написано, что Э, подстав... э, нарушение срока поставки на один день разрешает производителю продлевать срок более чем на месяц. Почему? Потому что у них есть цикл финансовый. Там, есть, если же 5 числа не заказал машины, то они доводит себе комплектующие, останавливается 100 крану. Поэтому именно поэтому был продлен срок вначале на 45 дней поставки, а потом через 30 дней дали новую цену. Но дали ее, соответственно, и на и на практику. А Но заплатил поставил по цене на 400 гривен дешевле, чем правда. И на 400 гривен. Что это означает? Но если такой плохой и летит, то тогда почему то со автоцветком все в порядке, а с практикой нет? Это такие проблемы. Поэтому спор об по одном. Завтрашний на встречу. Сделали понижение на 4 миллиона бат, будет информировать. Тот же день. Вас, Мы заставили... А? Нам на не внутренний никто никуда э -э не шел

один хороший вопрос, заплатите часть денег и судите. Мы про инвестиционный климат думаем или нет. Работа воспринимают, что тогда я их не воздобю, потому что их, о том, что будет практика судить, у нас 23 числа, 23 марта стоит после на это соглашение. И стоят даты поставки. внимание. Ты дата поставки. в партиях, пятый месяц, 200 штук, шестой месяц 200 штук, седьмой месяц 3 штук, 11 месяца 200 штук, первый сделали как бы вот, серьезный самоцвет, сделал предложение, от которого нельзя было отказаться. Мою маму два раза, спрашивали, почему 70-летнюю женщину увезли под скорой. Под скорой увезли. Когда приехала, приехал, я не что Мы за то, что мы ничего не разплачиваем. Мы за то, чтобы была социальная ответственность. Мы за то, чтобы вы сказали, что это Практика заплатит, Промсудно, как и беги получил, подтверждает, потому что, что получили 16 миллионов и 16 миллионов. Заработки ДИКИ вообще нет. Мне вчера сказали, а какая цель, когда я сказал организаторов, Мне сказали, социальная ответственность бизнеса. Так вот, по социальной ответственности бизнеса. Ведигруг официально получил 1900 миллионов на цену, При стоимости автомобиля 205 тысяч. При стоимости норма часа 2500, которые было заработным планом. И убеди убытки от этой травмы. Чтобы машину выдать, надо провести электрику, надо еще что-то. Надо иметь подъемники, нужно иметь привести. Веди заработала 1200 рублей на одном автомобиле. И получила у ВЭДО в разуме 1 93.